Уважаемые коллеги, добрый день. Прежде всего хотел бы поздравить вас и всех граждан страны с Днем воссоединения Крыма с Россией. За этот решительный и исторический, без всякого преувеличения, выбор быть со своей родиной, который сделали крымчане и севастопольцы в 2014 году, за выбор, который делают и сегодня жители Донецкой и Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей, сражаются сегодня наши ребята, наши герои, участники специальной военной операции. И этот выбор неизменен и незыблем. Он продиктован судьбой нашего Отечества, стал одной из важнейших, без всякого преувеличения, может быть, и определяющих век в ее тысячелетней истории. Символом единства, воли и сплоченности всего нашего многонационального народа. За прошедшие годы многое сделано для развития Крыма и Севастополя. В течение 12 лет на решение приоритетных социально-экономических вопросов полуострова направлено порядка 1,3 триллиона рублей. Восстанавливаются и появляются новые объекты транспортной и инженерной инфраструктуры, энергообеспечения, промышленности, образования и здравоохранения. В Крыму и Севастополе реализуются новые инвестиционные проекты как с участием государства, так и бизнеса. А в результате налаживается выпуск востребованной продукции, создаются качественные рабочие места, растут и заработные платы. Этому также способствует успешно функционирующая на территории региона свободная экономическая зона, в которой уже зарегистрировано более 1600 резидентов. Прошу правительства и впредь уделять самое пристальное внимание развитию наших субъектов федерации, укреплению их экономического потенциала и промышленной базы, повышению уровня жизни местных жителей. Сегодня у нас на прямой связи ряд новых, успешно реализованных проектов в Крыму и Севастополе. И начнем с крытого ледового катка в Севастополе, который, несомненно, станет одним из ведущих центров развития хоккея, фигурного катания, других зимних видов спорта в нашем южном регионе. Будет способствовать росту их популярности, прежде всего, среди юных спортсменов, детей, подростков, которые смогут регулярно с пользой для здоровья заниматься физической культурой. Следующий объект, который открываем сегодня, нацелен на защиту здоровья подрастающего поколения. Это федеральный детский реабилитационный центр в Евпатории. В его новых корпусах, оснащенных передовым медицинским оборудованием, будет оказываться специализированная высокотехнологичная помощь маленьким пациентам с заболеваниями нервной системы, опорно-двигательного аппарата, органов чувств, соматическими заболеваниями. И завершим телемост вводом в эксплуатацию модернизированных очистных сооружений около города Судак. Этот объект существенно сократит сброс неочищенных сточных вод, а также улучшит экологическую обстановку, которая испытывает дополнительную нагрузку в летние месяцы, когда на курорты полуострова приезжают миллионы туристов. Вот в качестве справки могу еще добавить, что всего предусмотрено строительство и реконструкция 27 канализационных очистных сооружений, 24 в Крыму, 3 в Севастополе. Завершена работа над 10 объектах, 8 в Крыму, 2 в Севастополе. Ведутся работы на 13, в стадии проектирования еще 4 объекта. Я хочу поблагодарить всех, кто участвует в масштабной работе по восстановлению наших исторических регионов. А это строители, рабочие, инженеры, проектировщики, сотрудники ЖКХ и многие другие специалисты. А также, пользуясь случаем, поздравляю с профессиональным праздником, Днем работников бытового обслуживания и жилищно-коммунального хозяйства, который отмечается 13 марта, всех, кто работает в этой сфере. От вашего каждодневного труда, качественной работы и ответственного отношения к делу зависит благополучие и безопасность всех, без исключения,
граждан страны. Бесперебойная подача воды, света, тепла в домах и квартирах. Чистота, порядок на улицах российских городов и поселков. Но перед тем, как передать слово Марату Шакирзяновичу, предлагаю рассмотреть, а он доложит нам об этих объектах и о том, что сейчас происходит с точки зрения развития Крыма и Севастополя. Перед этим предлагаю рассмотреть ряд текущих вопросов, как это обычно мы делаем. И хотел бы попросить Дегтярева Михаила Владимировича, министра спорта, сказать несколько слов об итогах выступления наших ребят российской сборной на Паралимпиаде и работе на перспективу в спорте высших достижений. Пожалуйста, Михаил Владимирович, прошу вас. Глубоко уважаемый Владимир Владимирович, Паралимпийские игры в Италии имели особое значение. Впервые за 12 лет наши атлеты выступали под российским флагом. Сборная была представлена в 3 видах спорта из 6: в лыжных гонках, горнолыжном спорте, сноуборде, в керлинге на колясках, биатлоне и следж-хоккее мы пока не допущены и ведем борьбу в судах. Все наши 6 паралимпийцев показали себя настоящими героями. Чемпионами и призерами игр стали лыжники Варвара Ворончихина, Иван Голубков, Алексей Бугаев, Анастасия Багиян вместе с ведущим Сергеем Синякиным. Они взяли 12 медалей, из которых 8 золотых. Результат обеспечил России место в тройке в общекомандном зачете, что является рекордом. Вся иностранная пресса гудит, у мировой общественности шок. Это при том, что, например, за сборную Китая выступало 70 параатлетов, вторыми стали американцы, у них 68, а всего в играх приняло участие более 600 спортсменов. Благодаря победам спортивный мир заново привыкает к звучанию российского гимна. Отправить наших 6 первопроходцев удалось благодаря 2 событиям. Первое – это решение Конгресса Международного паралимпийского комитета. О нем мы вам докладывали в октябре прошлого года. Тогда большинство стран проголосовало за допуск наших атлетов с флагом и гимном. Второе решение – это суд в Швейцарии по иску против Всемирной лыжной федерации. В итоге наши лыжники получили возможность попасть в Милан и Кортину де Ампеццо. И эти 2 ключа, дипломатические и судебные, мы провернули в тяжелейшей борьбе. Кстати, благодаря этому же решению суда Олимпийские игры, на Олимпийских играх побывали и наши лыжники Савелий Коростелев и Дарья Непряева. На самой Паралимпиаде атмосфера для российских атлетов была дружественной. Все спортсмены проявляли уважение к нашей национальной символике. Пара выходок лишний раз показала, что скандалисты – это лишь крикливое меньшинство, от которого все устали и хотят держаться подальше. Чемпионы и призеры Олимпийских и Паралимпийских игр получат традиционное вознаграждение. По вашему поручению, глубоко уважаемый Владимир Владимирович, мы готовим индексацию. Минспорт разработал проект постановления правительства. И несколько слов о спорте высших достижений. Во время Паралимпийских игр МОК отреагировал на призывы отстранить израильских и американских спортсменов в связи с тем, что эти страны начали военные действия против Ирана. И МОК заявил, что в мире, потрясенном конфликтами, разногласиями и трагедиями, МОК твердо убежден, что спорт должен оставаться маяком надежды, силой, объединяющей весь мир в мирной конкуренции. Мы расцениваем эти слова как новый вектор нового руководства на восстановление целостности спорта и укрепление принципов олимпизма. Минспорт и Олимпийский комитет по вашему поручению постепенно восстанавливает в правах наших спортсменов. Почти за 2 года мы провели десятки переговоров с иностранными нашими партнерами, и МОК уже принял решение о допуске наших юношей на все международные старты с флагом и гимном. 16 международных федераций уже это решение имплементировали. Постепенно это сделают все. Российский флаг уже регулярно поднимается, и гимн звучит на десятках первенствах Европы и мира. Кроме того, в ЮНЕСКО мы одержали политическую победу в ходе 5-часового голосования, вошли в комитет по борьбе с допингом в спорте, победили коллективный Запад на острие, который вывел Эстонию.
В завершении несколько цифр. Более 70 международных федераций уже допускают россиян к соревнованиям. За последний год 4500 атлетов получили допуски. В 2024 году мы выступили на 20 чемпионатах за рубежом, в прошлом на 49, завоевали 136 медалей. И в этом году план посетить более 60 турниров. Главный национальный турнир этого года – это Спартакиада народов России среди сильнейших спортсменов. Она пройдет в августе и сентябре в 7 регионах по программе Олимпийских игр. Ожидаем более 9000 участников. Это будет первая пристрелка к играм 2028 года в Лос-Анджелесе и начало отбора в олимпийскую сборную. Глубоко уважаемый Владимир Владимирович, от всех наших паралимпийцев и спортсменов благодарю вас за всемирную поддержку и заботу. Доклад окончен. Хорошо. Вот что касается того, что спорт должен быть маяком, да, это правда. У нас, знаете, в советское время был такой фокусник, по-моему, если мне память не изменяет, Маяк Акопян. Вот он показывал такие фокусы, которыми все удивлялись и восхищались. Очень бы хотелось, чтобы со сменой команды в Международном олимпийском комитете, чтобы МОК перестал заниматься фокусами и перестал бы использовать международный спорт в качестве инструмента политической борьбы, а перешел бы к тому, о чем и говорил основатель современного олимпизма Пьер де Кубертен, чтобы спорт объединял людей, объединял мир, способствовал разрешению конфликтов, а не усугублял бы эти конфликты. Ну, будем надеяться, что так оно и будет в ближайшее время. Что касается наших ребят, паралимпийцев, они совершили действительно реально подвиг, просто удивительно. Вот вы сейчас сказали, 60-70 спортсменов представляли соответствующие команды. Наша-то команда состояла всего из 6 спортсменов, представлена была в 3 видах спорта. И благодаря вот этим медальным зачетам, золотым медалям, серебряным, бронзовым, завоевала команда 3-е место. Удивительно просто. Но у меня будет, как мы и договаривались, возможность завтра всех их поздравить с этим замечательным результатом лично. Мы с вами завтра увидимся и вместе с ребятами увидимся, с девушками с нашими. Спасибо большое. Давайте пойдем дальше. Решетников Максим Геннадьевич. Поддержка малых технологических компаний. Прошу вас. Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые коллеги, малые технологические компании являются одним из драйверов структурной адаптации экономики. Зачастую это компании, которые выросли из студенческих стартапов, из отдельных разработок научных организаций, из команд, которые работали в крупных корпорациях. Все эти компании, как правило, получили на начальном этапе поддержку институтов развития. У таких компаний есть результаты интеллектуальной деятельности, как правило, это патенты. Их вид деятельности соответствует утвержденному правительством перечню. А выручка таких компаний может достигать 4 миллиардов рублей в год. Если компания соответствует этим критериям и за последние 3 года получала государственную поддержку, ей автоматически присваивается статус малой технологической компании, и она попадает в соответствующий реестр. Компании, которые поддержку не получали, также могут пройти экспертизу в уполномоченных правительственных центрах. Это наши основные научные инновационные центры, институты развития, и тоже попадают в реестр. Сейчас в реестре более 6500 таких компаний. По предварительным оценкам, вот по прошлому году их оборот достигнет 1,5 триллиона рублей. Это в 5 раз больше, чем в 2023 году, и с этой точки зрения мы уверенно идем по достижению цели, которая поставлена в национальных целях, в 7 раз увеличить выручку к 2030 году. Малые технологические компании работают в 80 регионах, то есть практически по всей стране. По отраслям в лидерах IT-сектор, искусственный интеллект, производство медицинских изделий, производство электроники и оборудования, в том числе и для нефтегазового сектора, и робототехника. Компании замещают импорт продукции и технологий создают новые.
Проводят молекулярно-генетические исследования, выпускают ДНК-тесты, жизненно необходимые лекарства, новые лекарства, насосное оборудование, системы умного дома, автозарядные станции, ну и в том числе разрабатывают композиты для авиации. То есть это вот все те технологии, которые появились благодаря созданной системе поддержки. Для развития МТК создана своя экосистема мер поддержки, она позволяет бесшовно выращивать малые технологические компании на разных этапах. Все начинается с обучения молодых команд. Эту работу у нас курирует Минобрнауки в рамках одной из инициатив. Далее финансовую поддержку оказывает фонд Бортника. За 2 года более 600 подрастающих компаний получили гранты на развитие в рамках его программ. Например, стартап из Сеченовского университета собирается вывести на рынок аппаратный комплекс для бесконтактного измерения показателей крови, включая сахарный диабет. Та технология, которая крайне востребована. Ребята привлекли 35 миллионов рублей инвестиций по итогам экспертизы и объективного отбора. Команды покрупнее поддерживает инфраструктура Сколково. Там уже помимо грантов и налоговые льготы, и работа с инвесторами. Сегодня половина резидентов Сколково – это малые технологические компании. На более зрелом этапе с корпорацией МСП выдаем льготные кредиты до 1 миллиарда рублей по ставке ключ минус 7% пунктов. Более 300 малых технологических компаний заключили договоры на 54 миллиарда рублей кредита, то есть это в текущих условиях такая существенная поддержка. Когда у компании уже есть технология, помогаем вместе с крупными заказчиками. Здесь есть у нас программа вместе с инопрактикой, выдаем гранты на доращивание продукции под требования корпораций. Поддержали таким образом 80 МТК, которые получили заказы от 30 наших крупных корпораций на 240 миллиардов рублей. То есть тем самым открываем рынок уже для сбыта тех технологий инновационной продукции, которая создана. Половина из тех компаний, кто получил вот такого рода поддержку под заказ, уже запустили собственное производство. Здесь и программное обеспечение для управления процессами на атомных станциях, и болотоходы для работы в сложных климатических условиях, приборы для учета электроэнергии и определения мест повреждений в распределительных сетях. То есть конкретные технологии такие в хозяйственном комплексе применяются. Помимо кредитов стоит задача привлечь и акционерный капитал. По вашему поручению полгода назад мы запустили программу компенсации затрат на размещение акций. Первые 3 компании уже 1,5 миллиарда рублей привлекли, то есть это уже не долговое, это уже акционерное финансирование, как раз тот приоритет, который поставлен. Все эти механизмы у нас включены в рамках большого национального проекта по экономике. С прошлого года регионы также получили право снижать налог на прибыль МТК, и 17 из них такую льготу ввели. 2 важных момента хотелось бы отметить. Во-первых, компании, которые первично заходили в реестр, получив господдержку, через 3 года у нас должны переподтверждать статус, или они в силу закона, нам их надо из реестра исключать, и, соответственно, они теряют доступ ко всей системе. Срок заканчивается в этом году. У нас достаточно много обращений предпринимателей с просьбой продлить им срок нахождения в этом реестре. Поэтому мы просили бы законодательно дать им возможность оставаться в реестре до 5 лет, если все остальные критерии соблюдаются, то есть выручка до 4 миллиардов рублей, акведы, наличие патентов и так далее. Это позволит сейчас компаниям заниматься делом, а не проходить экспертизу, оформлять бумаги. А за это время мы предложим более простой механизм подтверждения нахождения в реестре МТК. Также ряд МТК у нас близки к превышению порога по выручке. Мы не хотели бы упускать их из вида, поэтому предлагаем создать отдельную категорию для таких компаний с выручкой от 4 миллиардов рублей до определенного верхнего порога. Это не касается налоговых льгот, сразу скажу. Просто это касается доступа ко всем этим системам поддержки, как правило, не финансовым. Если же это какие-то финансовые меры, то поддерживать в рамках тех денег, которые есть, в обмен на ежегодное увеличение результата оборотов, патентов и так далее. Уважаемый Владимир Владимирович, Институт малых технологических компаний – это тот механизм, который позволил нам определить ядро технологического малого предпринимательства в стране. Эти компании, это предпринимательство активно встраивается в решение поставленных вами задач, в том числе и в рамках национальных проектов технологического лидерства. Мы бы попросили поддержать озвученные предложения с тем, чтобы вся эта большая экосистема продолжила развиваться, и мы бы добились поставленных вами задач по увеличению выручки в 7 раз к 30 году. Спасибо. Давайте так и сделаем, конечно. Мы эту работу продолжим, безусловно.
Я вижу у нас на связи агентство стратегических инициатив. Светлана Витальевна, вы проводили конкурс, да, технологических компаний? Как он прошел? Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые коллеги, мы уже не первый год ежегодно проводим конкурс российских брендов. И спасибо большое, Владимир Владимирович, вы каждый год встречаетесь с финалистами, с победителями, и коллеги имеют возможность подробно рассказать о той динамике роста компании, выручки, выхода на новые рынки. И это бренды одежды, бренды продуктов питания, товары для дома, о которых узнала вся страна, и в том числе зарубежные наши партнеры благодаря Российскому экспортному центру. В этом году, Владимир Владимирович, хотим выделить отдельную номинацию в конкурсе «Технологические бренды». И хотим пригласить к участию российские команды, которые работают в области промышленных технологий, энергетики, искусственного интеллекта, освоения космоса, кибербезопасности, цифровизации социальной сферы и экологии. И под каждую из этих тем планируем пригласить крупного инфраструктурного индустриального партнера, что позволит обеспечить финалистам и проектам-победителям комплексную поддержку. И это не только инвестиции, но и встраивание в новые производственные цепочки, помощь выхода на зарубежные рынки, обучение, акселерационные программы. А все то, что мы сегодня предлагаем нашим финалистам конкурса «Знай наших». И видим здесь конкретные результаты в росте выручки. У нас многие компании более чем в 2 раза увеличили объемы, также численность сотрудников в этих компаниях. Технологии и сервисы, которые будут представлены на конкурс, будут также представлены широкому кругу инвесторов. И здесь такую работу договорились вести со Сбером. И, конечно, используем все информационные инструменты поддержки наших технологий, российских технологий, молодых небольших технологических проектов, чтобы помочь им заявить о себе и на российском рынке, и на зарубежных рынках. Прием заявок, Владимир Владимирович, начнем уже в апреле этого года, а летом готовы вам представить уже финалистов и победителей. Но очень важно, что за этим нас ждет такая большая комплексная работа вместе с этими компаниями, с нашими партнерами конкурса «Знай наших». Спасибо большое. Спасибо вам. Уверен, что эти планы будут реализованы так же, как в предыдущий период. Спасибо. Давайте перейдем к основному вопросу. Пожалуйста, Марат Шахерзянович. Прошу. Уважаемый Владимир Владимирович, по вашему поручению с 2014 года реализуется комплексная программа социально-экономического развития Республики Крым и города Севастополь. За это время завершено более 760 объектов и мероприятий, в том числе 58 в 2025 году. По итогам прошлого года отмечается самый высокий уровень кассового исполнения госпрограммы, это 99,8%. Это удалось достигнуть благодаря слаженной работе региональных команд, задействованных федеральных органов власти при координации Минстроя России. Приоритетами стали ключевые инфраструктурные проекты. Среди них съезды с Тавридой к курортным городам южного берега Крыма, программа строительства и реконструкции очистных сооружений, большое количество социальных объектов. До 2030 года завершим еще 224 объекта и мероприятия. За 12 лет в рамках госпрограммы на транспортную инфраструктуру было выделено 760 миллиардов рублей. Приведено в надлежащее состояние 1670 километров дорог. В 2025 году в рамках госпрограммы и нацпроекта «Инфраструктура для жизни» на территории полуострова уложено более 4,5 миллионов квадратных метров асфальтобетонного покрытия. На сегодняшний день в Крыму приведено в норматив 52,5% всех региональных дорог, а еще год назад у нас норматив был ниже 50%. К 2030 году планируем достичь этого показателя в 60% региональных дорог в нормативе. В Севастополе этот указной показатель уже выполнен. В прошлом году ввели второй этап автодороги в обход Симферополя в направлении Алушты. Строится сам обход Алушты, который планируем завершить к концу 2026 года. Ведутся работы по строительству съезда до Судака. Проектируем съезд к селу Приветное. Средства дорожного строительства предусмотрены в госпрограмме до 2030 года полностью.
Росавтодором ведется работа по расширению до 4 полос трассы Новороссия от Симферополя до Джанкоя, которая станет частью проходящего, в том числе по территории воссоединенных регионов, проекта Азовского кольца. Как вы отметили, продолжаем работы по очистке стоков в акватории Черного моря. Вопрос важный как для жителей, так и для гостей полуострова. Одно из очистных сооружений в поселке Миндальное, которое сегодня открываем, позволит обеспечить необходимыми мощностями активно развивающийся кластер Таврида-Арт и сам город Судак. В 2027 году планируем завершить основные работы на очистных сооружениях в Севастополе. Это уже 40-50 лет не модернизировались очистные. Наконец мы делаем полноценные новые очистные. В начале 2027 года планируем закончить. Еще одна важная для жителей региона тема – это обеспеченность социальной инфраструктурой. В 2025 году по госпрограмме завершена реализация 14 объектов. Крым и Севастополь также активно участвуют в реализации национальных проектов, в рамках которых в прошлом году завершены ремонт и строительство 113 объектов образования, здравоохранения, культуры и спорта. Жители и гости региона видят эти построенные, отремонтированные объекты, ими с удовольствием пользуются. По вашему поручению продолжает строительство уникального культурного кластера на мысе Хрустальный в Севастополе. В конце прошлого года введен музейный комплекс, в котором в ближайшие месяцы начнется проведение крупных выставок. Также завершен производственно-складской комплекс. Ведется комплексное благоустройство вокруг этой территории. Но это действительно будет такая жемчужина Крымского полуострова Севастополя. Продолжается развитие международного детского центра «Артек». В прошлом году введено 7 объектов, в том числе Центр инновационных образовательных технологий, где смогут учиться одновременно более 1000 детей. Также ко дню воссоединения единый заказчик при правительстве Российской Федерации завершил первый этап строительства одного из ключевых объектов здравоохранения на территории полуострова. Это федерального детского реабилитационного центра в Евпатории на 300 мест, который мы сегодня открываем. Плюс там будет поликлиника, плюс проживание, плюс следующим этапом для общежитий для сотрудников. Но вообще это очень пример хороший, когда вместе с регионом неиспользуемая годами территория была более 20 гектаров, благоустроена на берегу моря. Значит, сделан мирового уровня комплекс. С самого начала, Владимир Ильич, вы поручали его сделать 2 таких комплекса в Крыму и в Новосибирске. Мы фактически первые его завершили, в первую очередь. Это постоянно находилось под патронажем Совета Федерации. Валентина Ивановна Матвиенко занималась, министр здравоохранения, Михаил Альбертович не смог сегодня принять участие, но он тоже лично этим занимался, вопросы. Командно мы, регион, федеральные органы власти, Совет Федерации, мы выполнили ваше поручение, сейчас вы увидите, я думаю, что нам за этот объект точно будет не стыдно. Очень хороший объект. Растет туристический поток на Крымском полуострове. В прошлом году на территорию полуострова приехало отдохнуть 7,4 миллиона человек, что на 1,1 миллион человек больше, чем в 2024 году. С 2014 года этот показатель увеличился почти вдвое. За этот же период номерной фонд гостиниц в Крыму вырос в 2,3 раза, в Севастополе в 2,4 раза. Только Херсонес Таврический в прошлом году посетило около 700 тысяч человек. Продолжаем развивать туристическую инфраструктуру. Ведем работы по созданию яхтенной марины в Балаклаве и мемориальных комплексов защитникам Севастополя и исторический бульвар, который имеет важное патриотическое значение. Планируем осуществить строительство и реконструкцию почти 11 километров набережных в Республике Крым, в том числе в Коктебеле, в Саках, в Евпатории. В прошлом году на Крымском полуострове ввоз жилой и нежилой недвижимости составил более 2,6 миллионов квадратных метров, что на 27% больше показателя 2024 года. Из них в Республике Крым введено почти 2,2 миллиона квадратных метров, которые на 36% больше, чем в 2026 году. При этом ввод недвижимости на одного человека превысил средний российский показатель на 12%. Оба региона в прошлом году сохранили высокие темпы жилищного строительства. В 2025 году введено 1,8 миллионов квадратных метров жилья, что на 14% больше показателя 2024 года. При этом в Республике Крым введено почти на 18% больше жилья. Владимир Ильич, у нас по росту объема жилья и строительства недвижимости выше среднероссийского
показателей в Крыму и в Севастополе. Это очень хороший результат. Это говорит, что несмотря на все сложности, значит, население, инвесторы верят в развитие полуострова и продолжают вкладываться. Всего с момента воссоединения ввод жилья составил уже более 14 миллионов квадратных метров. Владимир Владимирович, в 2021 году вы поручали привлечь в экономику региона за 4 года не менее 1 триллиона рублей внебюджетных инвестиций. У вас на совещании это обсуждали. Нам всем казалось это крайне сложно выполнимой задачей, но вот благодаря системной работе, которая команда региона, меры поддержки, программа социально-экономического развития, по итогам 2025 года мы уже точно подтвержденно всеми данными видим, что объем инвестиций внебюджетных в территорию региона составил более 1 триллиона рублей. То есть ваше поручение даже перевыполнено. При этом я хочу отметить, что, конечно же, свободная экономическая зона сыграла свое огромное значение. 130 тысяч рабочих мест создано благодаря этому механизму. Проводимая работа влияет на рост налоговых и неналоговых доходов региональных бюджетов, которые по сравнению с 2015 годом увеличились более чем в 5 раз. Несмотря на текущую геополитическую ситуацию, имеющие сложности, постоянные попытки противника дестабилизировать ситуацию атаками беспилотников, полуостров развивается самыми активными темпами. К годовщине воссоединения Крыма с Россией у нас завершено большое количество объектов, и некоторые из них мы открываем сегодня. Программа социально-экономического развития полуострова доказала свою эффективность. Крым и Севастополь являются примером для воссоединенных регионов, в которых реализуется аналогичная программа. Хочу сказать огромное спасибо вам, Владимир Владимирович. Вы автор этой программы, вы ее все время поддерживаете, вы все время в курсе, мы постоянно вам докладываем, и губернаторы, и я сам, вы в курсе всех дел, всех принимаете оперативно все решения, мы видим вот такие результаты на сегодняшний день. Также огромное спасибо коллегам с администрации президента, коллегам из правительства, Минэк, Минфин, все коллеги, Минстрой как куратор огромную работу ведет. Ну и, конечно же, большую работу ведут и губернаторы с командами, и руководитель Крыма Аксенов Сергей Валерьевич, и Севастополь Развожаев Михаил Владимирович. Мы на постоянной связи, оперативно все вопросы решаем, ну и уверен, что все поставленные вами задачи будут выполнены. Спасибо, Владимир Владимирович. Спасибо. Ну, давайте, пожалуйста, кто у нас первый из коллег в регионах? Это Развожаев, да? Михаил Владимирович. Михаил Владимирович Развожаев, пожалуйста, доложите. Спасибо. Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые коллеги, вот я сейчас нахожусь в Ледовом дворце, который был построен по программе. Это объект, который мы начали строить несколько лет назад, сейчас завершили. Назвали его мы Севастополь. Почему назвали Севастополем? Потому что, собственно, Владимир Владимирович, это первый лед городской в Севастополе. И это не просто ФОК, где лед и какие-то, помещения подсобные. Это полноценный дворец, трехэтажный, 10 тысяч квадратных метров. Кроме льда здесь есть все необходимые залы для хореографии, тренажерные залы, раздевалки. То есть это полноценный дворец спорта ледовый, который позволит нам действительно проводить соревнования и регионального уровня, и межрегионального уровня. Конечно, в рамках, как минимум, Южного федерального округа. И здесь нас в этом всегда Министерство спорта России поддерживает, позволяет нам по единому календарю проводить различные мероприятия в Севастополе. И также мы приглашаем, конечно, наших коллег, друзей из исторических регионов. Кроме того, хочу сказать, что сейчас мы единственное, что завершаем монтаж некоторых, шеф-монтаж некоторых систем, и уже к Дню Победы мы хотим провести первые большие соревнования и по хоккею, и по фигурному катанию. И у нас сейчас формируется, уже сформирована практически команда по следж-хоккею. Там ребята, наши ветераны специальной военной операции, активно записываются в команду, уже даже некоторые тренировки проведены, необходимое оборудование, все закуплено. Хотим и эти соревнования провести, активно этот вид спорта развивать. У меня этим проектом занимается участник программы «Время героев», разведчик, сейчас ветеран СВО, мой советник Олег
Лымар, вот он активно с ними взаимодействует и при большой поддержке, конечно, тоже министерства. Думаем, что это будет большая перспектива. Ну а для наших детей, конечно, этот лед в Севастополе долгожданный, потому что, вы знаете, долгое время лед единственный, который был в Севастополе до того, как ЦСКА, конечно, прекрасный объект построила, но он все-таки такой более специализированный. У нас долгое время только в торговом центре между этими колоннами заводскими дети катались, занимались хоккеем. Конечно, это долгожданный лед, который просто серьезно изменит ситуацию. И уже как бы запросы со всей страны, здесь и школу фигурного катания хотят наши знаменитые фигуристы открывать. Думаю, что у Севастополя в этом смысле большие перспективы. Уважаемый Владимир Владимирович, я хотел бы еще сказать, что в целом, все-таки мы сегодня о 12-й годовщине говорим. Буквально несколько слов, не повторять, конечно, доклад Марата Шакирзяновича, он все сферы светил, он постоянно курирует развитие в Севастополе, значит, всю нашу проблематику знает, но просто хотелось сказать несколько таких важных цифр. Вот если говорить о спорте, то за 12 лет 71 объект новый построен в Севастополе и капитально отремонтирован. Среди них и реконструирован полностью спортивно-оздоровительный комплекс имени 200-летия Севастополя с бассейном водных видов спорта. Сегодня совершенно имени первой олимпийской чемпионки Советского Союза Галины Прозуменщиковой. И у нас был также полностью реконструирован в нашей Балаклаве, где мы строим яхтенную марину, стадион «Горняк». Построены специализированные фоки для бокса, для дзюдо и самбо, для занятий, в том числе многофункциональные фоки в отдаленных наших территориях, в Каче, Верхнесадовом, в Гагаринском районе. То есть это все привело к тому, что сегодня, если сравнивать с 2014 годом, регулярно занимающиеся спортом жители Севастополя стало в 2 раза больше, достигло практически 60%, полпроцента нам не хватило, но с учетом, что мы сейчас открываем такой спортивный объект, замечательно, уверен, мы эту рамку превысим. Также, Владимир Владимирович, хотелось буквально несколько слов сказать еще о нескольких важных для Севастополя объектах, которые мы открыли и построили в 2025 году. Они просто комплексно показывают, как развивается город. Мы открыли объект образования, еще один детский садик, который впервые будет, в том числе, благодаря тому специализированному оборудованию, которое там построено, он садик на 260 мест, но там будут ребята с нозологиями, с нарушениями слуха, зрения. Дополнительно будет детский центр открыт для детей и родителей, для раннего развития, для детей от 2 месяцев до 1,5 лет. И это в Севастополе впервые такой объект создается. А вообще мы также построили 31 объект образования новый за 12 лет. И благодаря народной программе партии «Единая Россия», которая реализуется по вашему поручению, 21 школу капитально отремонтировали. Это практически каждая 3-я школа Севастополя. Если вот говорить о культуре, то здесь тоже мы в прошлом году открыли новый комплекс, новый дворец культуры в первом отделении Золотой Балки. Это небольшой населенный пункт близ Балаклавы. Там никогда не было такого объекта. Сегодня там полноценная культурная жизнь. А всего 34 объекта за 12 лет отремонтировано, приведено в порядок. Кроме, вместе с тем, и такие объекты, как многофункциональный культурный досуговый центр в Казачьей бухте, где 800 ребятишек сегодня занимается. Это прежде всего дети наших военных. И также тоже очень важный объект, который мы построили по национальному проекту «Продолжительная активная жизнь». Это поликлиника на 400 посещений в смену в Гагаринском районе, 37 тысяч прикрепленного населения, 128 полноценно оборудованных современным высокотехнологичным оборудованием. Сегодня это просто другое качество, другой уровень жизни. А всего за 12 лет 39 объектов здравоохранения построено в Севастополе. Прежде всего первичное звено, которое вообще фактически до 2014 года не развивалось. И 69 объектов капитально отремонтированы. Я уже докладывал, что все объекты отлицензированы, все работают в российском правовом поле. И это привело к тому, что наш показатель продолжительности жизни ожидаемый с 2014 года, который составлял 70 лет, сегодня достиг 76 лет. Это мы входим в десятку регионов в Российской Федерации по ожидаемой продолжительности жизни. Владимир Владимирович, и, конечно, еще раз хочу поблагодарить за большие
масштабные проекты, которые реализуются при вашем личном контроле и поддержке. Это, конечно же, наш культурный кластер на мысе Хрустальном. Действительно, вот как Марат Шакирзянович сказал, это будет жемчужина. Сегодня видно, как меняется пространство. Остался у нас только театр, он на 70% готов, остальные все объекты достроены, введены. Ну и, конечно, занимаемся активно благоустройством. В целом это, конечно, будет выглядеть совершенно уникально. Новый Херсонес уже 1,5 года принимает посетителей, и на 55% готова яхтенная марина в Балаклаве. Завершаем тоже работу. Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые члены правительства, во-первых, позвольте всех членов правительства поблагодарить за поддержку. Практически все коллеги регулярно бывают в Севастополе, лично на наших объектах, помогают, подсказывают. Это, конечно, огромная командная работа. И вас, Владимир Владимирович, за постоянное внимание к Севастополю. Севастопольцы это знают, очень вас благодарят за это, уважают. И большое вам спасибо. И все коллеги с Днем Русской Весны. Спасибо. Спасибо большое, Михаил Владимирович. Все, что вы перечислили, безусловно, меняет облик Севастополя и возвращает ему былой блеск и славу. И культурные кластеры, и вот образование, и спортивные. У меня просьба завершить все, что там еще не сделано, надо доводить до конца, до ума. Но вот вы упомянули про соревнования в этом ледовом комплексе. Здание такое солидное, 3 этажа, да, таких вот солидных 3 этажа. Какие соревнования? Там, я смотрю, у вас за спиной это лед, но там же почти нет зрительских мест. Сколько там всего мест? 750 зрительских мест здесь предусмотрено. 750, да, ну ничего, еще можно, да, согласен. Можно, правильно. Хорошо, ладно. Всего вам доброго. Поздравляю вас с сегодняшним днем воссоединения. Спасибо. Спасибо. Да. Марат Шанович, пойдемте дальше. Далее предлагаю переместиться в Федеральный детский реабилитационный центр в Евпатории. Как я уже говорил, этот объект получился такого мирового уровня. Предлагаю слово передать директору центра Николаю Николаевичу Кулешову. Разрешите, Александр Ильич? Конечно. Пожалуйста. Глубоко уважаемый Владимир Владимирович, добрый день. Мы находимся в фойе открывшегося Федерального детского реабилитационного центра «Кораблик Майнати». Он начал свою работу и принял уже первых пациентов. Свой доклад хотелось бы начать с благодарности лично Валентине Ивановне Матвиенко за то, что в 2022 году был заложен памятный камень на этом месте, и сегодня мы готовы и открываем этот центр. Благодарность, хотелось бы сказать слова благодарности лично Марату Шакирзяновичу, Минстрою России, Минздраву, Михаилу Альбертовичу за содействие, за внимание к этому проекту и за то, что мы его совместно реализовали и сегодня также можем открыть. Большое спасибо строителям за то, что помогали все это время, сопровождали нас. И сегодня все вместе мы находимся в этом уникальном центре мирового уровня. Наш центр рассчитан на 300 круглосуточных коек, 75 коек дневного стационара. В нем есть свое амбулаторно-поликлиническое отделение, которые начали работать. Вчера мы приняли первых 19 пациентов. Это были пациенты из новых регионов Российской Федерации с различными патологиями нервной системы, опорно-двигательного аппарата, соматическими заболеваниями. Сегодня мы уже продолжили работу и приняли первых пациентов в дневной стационар офтальмологического профиля. И те сотрудники, те работники, которые съехались практически со всех регионов Российской Федерации, оказывают им уже медицинскую помощь. Общая территория центра более 23 гектар. У него построены 2 главных лечебных корпуса по 30 тысяч квадратных метров. Есть вспомогательные здания. Сегодня мы принимаем и открываем работу в первой очереди строительство центра. Дальше у нас планируется сдача общежития для персонала и в третью очередь строительство. Центр оснащен самым современным оборудованием. Его насчитывается более 5,5 тысяч единиц. У нас есть все оборудование, необходимое для проведения реабилитации по профилям нейро, ортопедической, соматической и
реабилитации пациентов с заболеваниями, последствиями травм органов чувств. Мы планируем оказывать медицинскую помощь по реабилитации более 6 тысячам пациентов в год. Соответственно, из всех регионов Российской Федерации в рамках обязательного медицинского страхования. В нашем центре будут применяться самые современные и уникальные технологии медицинской реабилитации, такие как роботассистированная медицинская реабилитация, кинезиотерапия, механотерапия. У нас есть отделение для проведения грязелечения и бального лечения. Для работы в центре, для создания полноценной реабилитационной команды съехались врачи и медицинские сестры со всех регионов России, как я уже сказал. Их более 500 человек медицинского персонала насчитывается. Это самые лучшие люди, которые выбрали для себя этот путь, объединиться в одну команду и открыть сегодня этот центр, оказывая помощь тем пациентам, которые будут к нам направляться и приезжать. Владимир Владимирович, спасибо вам за внимание детскому здравоохранению. Доклад окончен. Солидный объект, действительно. 300 круглосуточных коек и 75 коек дневного стационара. Но, насколько я понимаю, есть еще над чем работать. Там, и я бы хотел попросить, рядом с вами я вижу и Евгения Григорьевна, замминистра здравоохранения, и Наталья Викторовна, это руководитель дирекции единого заказчика. Хотел бы, чтобы они все-таки прокомментировали, что еще надо сделать и в какие сроки, есть ли уверенность, что вся работа будет завершена в эти сроки. Пожалуйста, прошу вас. Уважаемый Владимир Владимирович, нам осталось, как Николаевич сказал, завершить строительство общежития на 150 квартир и завершить строительство пансионата с обеденными залами и столовой. И, соответственно, к завершению 2026 года полностью строительно-монтажные работы и функционирование комплекса должно быть завершено и открыто для полного спектра услуг. Уверена, что так и будет, да? Прикладываем все усилия, Владимир Владимирович. Не-не-не, ну это какое-то прикладываем. Прикладывать недостаточно. Нужно добиться результата. Результат будет. Сделайте все вовремя. Результат будет, так точно. Сделаем. Хорошо. Спасибо за такой ответ. И медики довольны тем, что им сдают для работы, для эксплуатации? Уважаемый Владимир Владимирович, мы сегодня уже сделали обход палат, территории этого объекта. Действительно, объект прекрасный. Вот уникальность центра заключается в том, что удается сочетать и природно-климатические уникальные условия республики, которые находятся в Крыму, и, конечно, вот эти самые современные технологии. Мы уверены, что это обеспечит наилучшие результаты для лечения категории, вот самой тяжелой категории детей. И хочу сказать, что это, конечно, не точечный объект. По вашему поручению в стране создается, без преувеличения сказать, целая сеть корабликов. Первый из них вы открывали в Подольске в 23 году, в День защиты детей. Сегодня мы открываем второй кораблик в Евпатории, и третий кораблик продолжает строиться на берегу реки Обь в Новосибирске. И это, конечно, вот создание таких объектов, оно существенно улучшает приближение реабилитационной помощи детям. И надо сказать, что это все дополняет весь комплекс усилий по развитию системы медицинской реабилитации, поскольку у нас с 2022 года реализуется федеральный проект «Оптимальная для восстановления здоровья медицинская реабилитация». В ходе этого проекта создаются новые структурные подразделения медицинской реабилитации. Это кабинеты в субъектах для того, чтобы дети могли ее получать и такую реабилитацию, необходимую в амбулаторных условиях. За годы реализации этого проекта число таких кабинетов выросло практически в 3 раза.
В 1,5 раза увеличилось число коек медицинской реабилитации для детей. И, конечно, это приводит к закономерным результатам. С 2022 года уже более 2 миллионов детей смогли получить необходимую медицинскую помощь. А основная роль таких вот центров мирового уровня – это, конечно, вернуть детям здоровье, максимально его сохранить после травм, тяжелых, прогрессирующих заболеваний, максимально вернуть детей к активной и полноценной жизни. Поэтому большое спасибо, Владимир Владимирович, вам за внимание к вопросам охраны детей и к развитию детского здравоохранения. Я так понимаю, что в советское время, да, и в Подворье считалось таким благоприятным очень местом для реабилитации детей, детским таким курортом, да? Да, сам по себе климат, лечебный климат – это уникальные природно-климатические вот такие условия. И вообще это только наша страна на сегодняшний день имеет санатории, а не просто отели для отдыха. То есть такие места, где можно составить индивидуальную программу оздоровления и лечения и детей, и взрослых. Вот это наша гордость российской системы здравоохранения. Хорошо. Спасибо большое. Всем желаю успеха и хорошей работы в этих замечательных условиях. Пожалуйста, Марат Шаханович, дальше. В начале своего выступления, Владимир Владимирович, вы отметили важность сферы ЖКХ. Сегодня у нас открываются очистные сооружения в поселке Ментальное. Прошу разрешите передать слово главе Республики Крым Сергею Валерьевичу Аксенову. Пожалуйста. Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые коллеги, сегодня открываем по вашему поручению одно из очистных сооружений. То есть вы дали команду, мы внесли в программу, федеральную целевую программу развития Крыма и Севастополя мероприятия по модернизации системы водоочистки на территории Республики Крым. В целом в программу попали именно финансирование по 24 объектам из 27, которые в Крыму и Севастополе реализуются. 54 миллиарда общий объем программы. Сегодня реализуем одно из значимых мероприятий. Это Миндальное, муниципального образования Судак. На самом деле, то есть производительность этого курса метров в сутки, значит, исходя из в 3 раза увеличена мощность по сравнению с предыдущим объектом, который функционировал до 2014 года. Соответственно, то есть вся система очистки вод это Судака, арт-кластера Таврида будет обслуживаться через эти водоочистные сооружения, Владимир Ильич. И, конечно, мы понимаем, что в целом, то есть это лишь небольшая часть, то есть из тех ваших поручений, которые были даны в 2014 году. Хотим сказать, что у нас на стадии реализации, вы уже отмечали, в этом году идет строительство, уже начато приступили, строительство 12 косов, это в основном южнобережные косы, и идет проектирование 4 еще самых крупных практически в Республике Крым. Благодаря этому до 2030 года 95% стоков, которые попадали в Черное море, будут очищены в полном объеме, согласно уже всем международным стандартам и показателям. Это небольшая лишь часть того, что сделано, конечно. И вот то, что открыли Евпатории центр сегодня, и в целом практически каждый день открываются новые объекты на территории Республики Крым. Я хочу сказать, что это все благодаря тем решениям, которые принимаете по Крыму непосредственно вы, а реализуем мы их и совместно с коллегами. Я хотел слова благодарности сказать правительству Российской Федерации, Госдуме, Совету Федерации, администрации президента, губернаторам. Крыму за 12 лет никто не отказывал, никогда ни по одному вопросу. Гражданам Российской Федерации за моральную и физическую поддержку всегда получаем помощь, знаете, в этом черпаем свои силы. Но хочу сказать, что перед каждым таким эфиром мне крымчане всегда пишут на мою страницу, пишут и передают обращение о том, что вас любят, уважают, ценят то, что вы лично большинство проблем Республики Крым, решение этих проблем держите под своим контролем. Ваша помощь неоценима в этой ситуации. Мы хотим заверить вас, что под вашим руководством все блокады прорвем совместно. Мы всегда с вами в любой ситуации. А коллегам здесь хочу сказать слова благодарности. Здесь подрядчики сильные из Братской Чеченской Республики, то есть которые работают не только на этих косах, выполнены все объекты и мероприятия были в срок. Поэтому уверен, что крымчане вас не подведут, и благодарны за эти 12 лет возвращения на историческую родину. Вам, всей нашей стране большой и поклон в ноги только можно сказать. Спасибо, что вы в 2014 году приняли эти решения, спасли нам жизнь, сохранили Крым. И развивайте таким, как он есть. Спасибо вам огромное. С праздником тоже всех с 12-летием. Сергей Валерьевич, мы с вами вчера разговаривали, и я просил передать самые теплые слова благодарности и поздравления всем тем людям, которые в 2014 году вместе с вами и в значительной степени под вашим руководством участвовали в событиях 12-летней давности, в дни Крымской весны. Вы это сделали?
Огромное, докладываю, с утра всем все передал, то есть полностью все доложился. Поэтому спасибо огромное. И, поднимали рюмку не один раз за вас и все эти дни. Поэтому спасибо вам огромное за то, что вы есть в нашей жизни. Пора бы прекратить. Достаточно. Не в рабочее время все делалось. Хорошо, ладно. Я вот перечислял, сколько еще нужно сделать вот в этом направлении, в направлении обеспечения водоотведения, решения вопросов водоотведения, канализации и так далее. Это важно и для крымчан, для севастопольцев, это важно для миллионов людей, которые приезжают летом в Крым на отдых. Всего там много мероприятий, половина, даже меньше половины пока только сделано, реализовано. Я знаю, что работа идет, и в этой связи хотел бы попросить тех, кто рядом с вами стоит, и министра строительства Крыма, и генерального директора компании «Интербизнес», несколько слов сказать о том, как они оценивают ход всех этих работ, очень важных и для Крыма, и для Севастополя, но и, повторяю, еще для миллионов туристов, которые приезжают в летнее время в Крым. Пожалуйста, да. Прошу вас. Владимир Владимирович, огромное спасибо вам за вашу помощь. Сегодня, благодаря вам, благодаря правительству Российской Федерации, Крым участвует практически во всех программах. Мы задействованы во всех государственных программах, то есть активно, благодаря этому Крым активно развивается, и все наши граждане, все жители Республики Крым, и все гости приезжающие, это видят своими глазами. То есть за 12 лет тут колоссальный скачок развития, у нас появились дороги, детские сады, школы, больницы, вот те же самые очистные сооружения, экотехнопарки, просто колоссальные. Тут, можно сказать, была пустыня, сегодня мы динамично развивающийся регион, и задачи стоят еще перед нами огромные. Я могу сказать только, что мы не подведем, и все эти задачи будут решены и выполнены. Это я понимаю, да, не сомневаюсь ни на секунду. Но меня интересуют именно как раз вот эти проекты, связанные со строительством и реконструкцией 27 канализационных очистных сооружений. Вот эта работа. 24 КОСа, вы просто их уже перечислили, поэтому я не стал. 24 КОСа у нас по Республике Крым запланировано. 8 из них уже введены. Вот этот один из них. Значит, в этом году мы ввели 2. Значит, 12 сегодня находится в работе, в строительстве, 4 в проектировании. Из этих 12, которые сегодня находятся в строительстве, в этом году у нас окончание строительно-монтажных работ запланировано по 5. Из них по 3 запланирован ввод в эксплуатацию, из них по 2 с опережением сроков. Отлично. Финансированием обеспечено все эти работы? Полностью обеспечено финансирование. У нас сегодня в госпрограмме все деньги сбалансированы, все в соответствии с кассовым планом, мы его исполняем. Все, спасибо большое. Это я хотел услышать. Спасибо, Марат Шахридянович. Да, прошу. Да. Уважаемый Владимир Владимирович, в первую очередь хочется сказать, что для нас большая честь открывать такой объект, такой важный праздничный день для нашей страны, так сказать. Хотелось бы поблагодарить вас за то, что вы в такое время развиваете, даете возможность нам, как строителям, развиваться, строить инфраструктуру коммунального хозяйства, понимаем свою ответственность, поэтому объекты будем строить в срок, выполнять все на нас положенные задачи. Спасибо вам, с праздником. Вам спасибо. Хочу поблагодарить еще раз и Сергея Валерьевича Аксенова, главу Республики Крым, всю его команду многочисленную, и за то, что было сделано в предыдущие годы, и за то, что делается сейчас, и уверен, будет сделано в будущем по реализации всех больших, серьезных планов по развитию Крыма и Севастополя. Это единый комплекс, по сути дела. Я надеюсь, что люди тоже замечают то, что происходит на Крымском полуострове. Еще раз всех поздравляю с сегодняшним событием и желаю всего самого хорошего. Марат Шахридянович, надеюсь, что
вот то, как была организована работа правительства Российской Федерации по этому направлению, вот в таком же режиме будет сохраняться. Мы вместе будем добиваться тех целей, которые перед собой поставили. Имея в виду, что цели по развитию Крыма, Севастополя, да и других наших исторических территорий являются одной из частей, одной из важных частей стратегических планов развития страны в целом. Всем большое спасибо и еще раз поздравляю вас с сегодняшним событием. Благодарю вас.